Відчуй себе героєм культового фільму Форсаж на цьому синьому японці за 5600 у місті Павлоград. 2,4. Газ бензин, передній привід, автомат, двозонний клімат. 17 резина. Кстати, ще зимня, так що сезончик ще якийсь перший другий походить. Ось ключики є. Зараз ми запустимо цей автомобіль. Сразу покажемо, що тут з І Із плюсов що є. Повне Кстати, переходник. Если кто не знал, иногда он очень даже спасает. Есть. Газ. Есть. Запуск. Запустили. Мультируль. Двухзонный климат-контроль. Так, мы сейчас пока выключим, чтобы она просто нам не мешала. Так, я хочу. Я тут много кнопок. Вот так, крутушка. Коробка автомат, ручник, подлокотник. Состояние салона на ты пробег достаточно хороший. Пробег 340 тысяч, но с условием того, что автомобиль уже, э, в автомобиле уже менялся двигун. И это плюс, потому что на том двигуне, который поставил, пробег не такие, как на щитке приборов. Можно считать, что такие, это сделаны двигатель, кому как удобно. Кстати, тут светлый потолок, хоть весь э, низ темный, тут светлый потолок. Достаточно комфортный Сідушки які обнімають. Я вам скажу, є автомобілі, наприклад, такі як BMW, у яких комплектаціях, не предусмотрено, що е изначально там сразу є обнімаючі ці подушки. Ну, в цих годах так точно, плюс там даже ще годів 5. Тут сразу це є. Да, це тайпс, я не знаю, чи по проще моделях така сама история, но в BMW точно рівні сидушки есть. Є, точно есть таких комплектацій. Тут сразу удобно, комфортно обнимати бокам. То есть упор очень классный. Эргономичный руль. Руль, кстати, достаточно здоровый и комфортный. По высоте мне любимый с ростом метр м вообще идеально. Сзади месяц я себе уже выставил. Я себе уже выставил впереди, ну, чтобы меня ездить. И все, я сажусь, 1,70 м. Напомним. Ой. И у меня сейчас остается, грубо говоря, по кулаку расстояние. То есть спокойно ты можешь выпасть. Тут рыб абсолютно полный. Достаточных места, три под, э, подголовника, работающий стеклоподъемник. Поверьте, это классно, потому что не всегда он и работает. Обжарка в погоду, вообще прикольно, что ты можешь открыть где-то, просто проветриться. Кондиционер работает. Э, компрессор кондиционера поменянный год назад, аккумулятор помененный, ГУР тоже обслуженный помененный. Есть доказка. Есть докаточка. Это важно. Хай она будет, чем и не будет. Кто там наказался? нафиг. Багажник увозить, да откуда вы знаете. Кому еще помогти надо будет? Баллон газовый. Турция. Не знаю, хожу в или нет. А, бесшумленно. Это точно плюс. Синий колер. там все, затемненные стопы. Сейчас опишу, вот еще Смотрите, как она прикольно смотрится. Затемненные, затонированные они такие. Темненькие. Смотрится очень классно машинка. Со старыми бесплатных виндоверов в продаж именно мини. Колись виндоверов, что ты мог наклейку, а теперь продаж автомобиля. Так что я знаю эту машину уже очень давно. Я знаю, что для этого автомобиля. Я знаю, что он есть там действительно для этого года Офігенний для цього пробігу технічно це просто вже готовий автомобіль шапсистий поїхати ма спокійно переоформляється з неї все в порядку по документам Місто Павлоград. вже чекає на переоформлення. кстати пасажирська сидушка ще лучше ніж водительська ну так всегда исторически сложилось що сюди тут менше людей ездять ніж на водительском сиділи полностью тоже обхвати регулировки назад вылету Спокойно тут можно выпасть нормально. Кстати, а полностью назад ложится, чи нет? кстати, кто? Либо поваляться в машине? Нормально выпасть Кондерчик ключив. На минимум обдувчик в ножке. И лежишь, кайфуешь. Либо окошечко открыв. Если что, тут оно тоже работает. Все экопотомики все работают. Поверьте, на цей в некоторых машин можно и цены работать. Тут все технично кармашки еще есть. Ну, это такие, это мелочи, просто для удобства. Э, тех те, кто сильно захочет, может сюда поставить монитор. Он стоит в районе 500 долларов, чтобы чисто обновить автомобиль, чисто по визуалу, чтобы можно было ну, пользоваться CarPlay и так далее. Так, по музыке, по остальному, это очень прикольный автомобиль. 17 резина, зимняя, передняя. Передняя зимняя, да и задняя. С хорошим протектором вам хватает, ну, дай бог. Я думаю, если даже не порабоваться, то вам еще на годик точно хватит все резины.

компрессор кондиционера чуть как вин включается, вин работает, вин холодит, классно холодит. 134 фреон, ну кто потому что например, все нужно. Очевидных потеков масла я не наблюдаю, хотя видно, что автомобиль запыленный, что им все равно на душу, на нем мотаются. И подытожим. Автомобиль 2006 Риф. Type S 2.4, 190 коней. а есть если не ошибаюсь, 170 коней, а тут 190. Она нормально пахнет. Очень даже непогано. 2,4. Газ, бензин. Уже экономия есть. Уже к минимум два бака. Доехать куда-то это просто с головой. Передний привид. 4 стекоподъемника. Двухзонный климат. Комфортные сидушки. И классная цена. 5 часов. Место Полоград. Вы знаете, кому писать. Або звонить.